Приветствую вас на канале компании Килом, и сегодня у нас обзор дома в Анапе, поселок Супсах. Дом находится в восточной части поселка, который в 1 километре от города Анапы. От самого дома до моря 6 километров. Фасад дома направлен на запад. При входе мы видим большую часть участка с плодородным слоем земли под ваш сад. Бетонная плита для парковки. Здесь с легкостью можно уместить 3 автомобиля. Вокруг дома мы видим бетонную отмостку. Сзади дома отступ от забора, глухой забор, крыша с подшивой и отливом по периметру. В углу участка скважина. Забор с южной стороны также глухой, что дополнительно защищает от жарких лучей и взглядов соседей. Фасад дома с отделкой караед. Все окна в доме поворотно-откидные. Устойчивое железобетонное крыльцо. Заходим в дом. Сразу видим предчистовую отделку. Остались только финишные работы по вкусу. По всему дому мы видим вывод электропроводки. Прихожая, коридор с выходами во все комнаты. Это комната под кухню, с окном на фасад, с видом на улицу, которая не является проездной. Во всем доме разведена электропроводка, стяжка пола, штукатурка. Первая справа комната от входа небольшая, с окном на фасад. Ее можно использовать под спальню, кабинет. Первая слева комната от входа. Окна на восток, что также сокращает попадание прямых солнечных лучей в дом и не дает ему перегреваться. И последняя комната. Окна также на восток. Заходим в санузел. Здесь единственное окно с южной стороны, стекло витражное. Помимо того, что огораживает от внешних обитателей, также хорошо защищает от южных солнечных лучей. Выходим на улицу. На этом обзор заканчивается. Больше подробностей и технических характеристик по ссылке под видео. Подписывайтесь на канал, чтобы быть в курсе новинок на рынке Анапы. Спасибо за внимание. До скорых встреч.